Потух мой костер, и лишь редкие угли сквозь пепел событий горят неудел. Из памяти стер подгоревшие дубли, в которых я больше, чем надо, терпел. Потух мой костер, и стало все мрачным. Нехватка тепла, одинокая мгла. Я был фантазер с неудачной раздачей, ведь не было той, что костер берегла. Горел мой костер очень ярко и жарко, так жарко, что души другим зажигал. Мне горе актеру, все время всех жалко, но то, что потухну, я не ожидал. Горел мой костер от одной только мысли, и я с этой мыслью всю тьму побеждал. Но вдруг ее стер неожиданный выстрел, приблизив с собой безутешный финал. Еще загорится костер, я же верю, раздует угли новой жизни скандал, раздвинет лифтер заржавевшие двери, и станет открытым душевный канал. Еще загорится костер и согреет ту самую-самую даму салют. Ведь я не стажер, мой язык не немеет, он ждет лишь момента сказать «я люблю».